Друзья мои, все называют Марию Тюдор прекрасной розой. Но я позволю себе напомнить, у этой розы щепи размером с кинжал. Вы думали, это история о кроткой влюбленной принцессе? Ну что, давайте посмотрим, как все было. «18 марта 1496 года в королевской семье Генриха VII Тюдора вновь раздался младенческий крик. На свет появилась девочка. Не то чтобы при дворе в эту минуту кто-то лишился чувств от восторга. Мальчиков, как водится в те времена, встречали куда охотнее. Но в сущности и девочка была новостью вполне приятной. Тем более, что 2 сына у династии уже имелись. А значит, новорожденная принцесса тоже обещала быть фигурой весьма полезной. Назвали ее Марией Тюдор. Никто тогда, конечно, еще не знал, что эту рыжеволосую девочку позже будут вспоминать как одну из самых ярких роз династии Тюдоров. Пока что она была не легендой, не красавицей из будущих портретов и не героиней дворцовых пересудов. Пока что она была младенцем в кружеве, над которым склонились няньки, а где-то неподалеку ее отец уже мысленно раскладывал по столу не пеленки, а карту Европы. Потому что если отбросить все сказки о принцессах в золотых коронах, правда была куда прозаичнее и, если угодно, куда полезнее для государственного понимания. Принцесса в конце 15-го, начале 16 века – это не просто нежное дитя в бархате. Это будущий брачный союз, который надо устроить вовремя, красиво и желательно с максимальной выгодой для короны. Проще говоря, родилась не просто девочка, родился будущий международный договор, только пока еще очень маленький, рыжий и требующий кормилицу. Ее отец, король Генрих VII, занимался тем, чем и должен заниматься осторожный и умный основатель династии. Смотрел не на колыбель, а на границы. Так, что там у нас на севере? Шотландия. Страна ветров, камней, амбиций и вечной тревоги для Англии. А если нельзя сразу покорить соседа мечом, его иногда пытаются приручить колыбелью, или точнее будущей невестой. В общем, довольно скоро было решено, маленькая Мария отправится в Шотландию. Все выглядело вполне логично. Если уж мир с северным соседом нельзя получить бесплатно, то, возможно, его можно красиво завернуть в шелк, золото и назвать брачным союзом. Вот так и начиналась судьба Марии Тюдор. Не с романтики, не с сонетов и не с прекрасного принца, а с холодного расчета, карты Европы и тихого королевского размышления о том, куда бы повыгоднее отправить очередную дочь Англии. Но, друзья мои, давайте включим здравый смысл. Ведь если мы сейчас с вами решим, что все так просто и маленькую Марию вот прям завтра запакуют в карету и отправят на север, мы жестоко ошибаемся. Тут есть нюанс. И нюанс этот размером с шотландского короля. Яков IV, король Шотландии, мужик серьезный, взрослый. Ему, понимаете ли, невеста нужна, если не сейчас, то хотя бы в обозримом будущем, желательно способная немедленно приступить к производству наследников. А нашей Марии сколько? 6 лет, друзья мои, всего 6. Ждать, пока эта девочка созреет для брачного ложа и деторождения – это риск, большой риск. Вдруг король, не дождется, вдруг простудится, передумает или, не дай бог, найдет себе какую-нибудь французскую фифу прямо сейчас. И вот тут папенька, человек осторожный, расчетливый, и надо отдать ему должное, весьма практичный, посмотрел на свою младшую дочь внимательнее и, вероятно, подумал: а девочка-то у нас выходит удивительно хороша. Нет, такую в Шотландию пока рановато. Для такой красоты, пожалуй, стоит поискать партию подороже. И все же мир с северным соседом был нужен срочно, быстро и без лишних романтических размышлений. А значит, затыкать эту политическую брешь следовало немедленно. И не Марии, которая еще ходила в детских платьицах, а кем-то постарше. Так, выбор пал на Маргариту Тюдор.
И вот, в 1503 году под звуки волынок, на фоне торжественных речей, придворного блеска и, вероятно, весьма искреннего девичьего ужаса, Маргариту отправили в Шотландию становиться женой Якова IV. Время шло. Мария росла, хорошела и все больше напоминала редкий бриллиант в короне Тюдоров. Папенька Генрих, глядя на нее, уже не видел просто дочь, он видел контрольный пакет акций. И тут его взгляд, как опытного антиквара, упал на Францию. «А что?» – подумал папенька. «Губа у меня не дура, страна приличная, вино вкусное, и принц имеется подходящий, Карл Ангулемский». Идея была прекрасна, обе стороны, казалось, были «за». Обе стороны кивались, улыбались и обменивались любезными посланиями. Ну все, думали придворные, дело в шляпе. Мария станет французской королевой. Но тут в дело вступила она. Та самая сила, которая рушит империи, разбивает сердца и сводит с ума дипломатов. Нет, не любовь, жадность. Обыкновенная человеческая жадность, помноженная на королевские амбиции. Французы народ хитрый и прижимистый, поэтому заявили: мы берем вашу девочку, но вы, любезный Генрих, отвалите нам за это такое приданное, чтобы у нас глаза на лоб полезли. Но в этот момент глаза на лоб полезли у Генриха. А вы не забыли, вообще-то, моя Мария ослепительная красавица. Она сама по себе стоит больше вашего королевства. Это вы мне должны доплачивать за право дышать с ней одним воздухом. И вот тут началось. Одни называли сумму, другие хватались за сердце, третьи выдвигали условия, первые делали вид, что их смертельно оскорбили. Все торговались с таким вдохновением, будто речь шла не о браке двух будущих монархов, а о покупке сукна. В итоге случилось то, что случается на любом рынке. Покупатель и продавец разругались в пух и прах. «Слишком дорого!» – крикнул Генрих VII, захлопывая свою амбарную книгу. «Слишком жадно!» – ответили французы, закрывая папку с пометкой «Английская невеста». На этом печальном моменте Франция отвалилась. Но не волнуйтесь за Генриха VII. Он не сильно расстроился. Напротив, он хитро прищурился и посмотрел на юг. Но прежде чем мы продолжим, давайте познакомимся с человеком, который, сам того не желая, стал главным призом в игре английского короля. Жил-был в те времена один господин, и звали его Филипп. Причем не просто Филипп, а Филипп красивый. И это не лесть придворных. Парень действительно был хоть куда, настоящий Ален Делон XVI века. Женат этот красавец был на даме не менее эффектной, той самой Хуане Безумной. О том, почему она стала безумной и как они жили, мы расскажем в отдельном ролике. Но сейчас нас интересуют не они, а их сын. Мальчика звали Карл. И этот ребенок был не просто очередным принцем, это был золотой джекпот Европы. Почему? Со стороны мамы Хуаны он наследовал всю мощную Испанию с ее только что открытыми золотыми землями Америки. А со стороны папы Филиппа он был Габсбургом, а это значит Австрия, Нидерланды и еще половина Европы в придачу. Маленький Карл был как лотерейный билет, на котором уже написано «миллиард». Породниться с таким наследником мечтал каждый король, от самого амбициозного монарха до самого скромного герцога. Это был бизнес-проект века. И вот, в 1504 году случается очень грустная, но исторически важная история. Умирает великая Изабелла Кастильская, та самая бабушка нашего маленького Карла и по совместительству теща нашего красавца Филиппа. И тут, в испанском королевстве, началось такое. Жена Филиппа, Хуана, официально становится королевой-наследницей. А Филипп, как истинный Габсбург, понимает, если он сейчас не доберется до Испании первым и не присядет на трон рядом с женой, то тесть, хитрый Фердинанд Арагонский, быстро все приберет к своим рукам. Филипп бросает все в Нидерландах, хватает жену, грузит чемоданы на корабли и в январе 1506 года несется в Испанию. Ему нужно успеть. Время – корона. Но у погоды были свои планы на этот круиз. В Ла-Манше разыгрался такой шторм, что даже самые опытные моряки начали молиться на всех языках мира.
Корабль Филиппа и Хуаны швыряло по волнам. И вот, когда надежды на спасение почти не осталось, волны милостливо или по злому умыслу судьбы выбрасывают промокшего, бледного и совсем не такого красивого, как обычно, Филиппа прямо на английский берег. Представьте картину. Английские пограничники чешут затылки, глядя на мокрого господина в роскошных лохмотьях, который утверждает, что он король. А в это время в Лондоне наш папенька, Генрих VII, уже узнает новости и начинает хитро потирать ладошки. Итак, представьте, что вы Филипп, само собой красивый. У вас в Испании горит трон. Тесть Фердинанд уже вовсю примеряет вашу корону, а ваши корабли после шторма выглядят как груда зубочисток. И тут появляется Генрих VII. Ой, дорогой Филипп, какая досада! Кораблики сломались, платьишки намокли, ай-яй-яй. Генрих обнимает гостя так крепко, что у того хрустят ребра. Пойдемте в замок, там тепло, там камин, там юристы. Филипп попадает в ситуацию, которую поймет любой мужчина. Это когда вы зашли к соседке просто за солью, а она заперла двери, налила вам чаю и 3 часа показывает фотографии своей внучки, пока вы не пообещаете, что на ней женитесь. Представьте, Филипп идет во дворец. Его кормят, поят, укладывают в мягкую постель. Английские слуги бегают на цыпочках. Филипп отогревается, расслабляется и думает: денек-другой отдохну, корабли починят и адьос, Англия. Но проходит день, другой, третий. «Ваши корабли?» – удивляется Генрих VII, когда Филипп робко заикается об отъезде. «Ой, дорогой друг, а вы знаете, какие нынче мастера пошли? Медленные. Боюсь, раньше, чем через месяц, мы не управимся». Филипп нервничает. Ему надо в Испанию срочно. А этот добрый дядя водит его по дворцу, показывает гобелены, знакомит с собачками и между делом заводит разговоры. «А знаете, Филипп, у вас ведь сын подрастает, Карл, кажется, да? Ой, чудесный мальчик, я слышал. А у меня, между прочим, дочь Мария. Красавица, умная, вся в маму. Портрет покажу? Вот, посмотрите, какая девочка, а? Ну чем не пара вашему Карлу?» Филипп вежливо кивает. «Да-да, чудесная девочка, обязательно подумаем. Но мне, знаете ли, пора». А Генрих его хвать за рукав. «Дорогой Филипп, вы только посмотрите, какой закат сегодня. А вы знаете, что у нас в Англии самые лучшие закаты в Европе? Оставайтесь, любуйтесь». И так каждый день. Филипп хочет говорить об Испании. Генрих говорит о Марии. Филипп хочет говорить об отъезде. Генрих говорит о Марии. Филипп уже начинает дергаться. Генрих говорит о Марии и о том, что корабли, оказывается, сломаны еще сильнее, чем думали. А тем временем в соседних покоях сидят лучшие английские юристы. Они не спят, не едят, они строчат договор. И договор этот, надо сказать, вышел, закачаешься. Потому что Генрих VII решил, раз уж Филипп попал в руки, надо брать все. И не просто договориться о браке, а вписать туда такие условия, чтобы Габсбурги потом локти кусали. Но деваться было некуда. Так, пишем, диктовал Генрих юристам, потирая руки. Во-первых, брак Марии и Карла – это святое. Во-вторых, английские купцы отныне торгуют с Нидерландами без пошлин. Без пошлин, вы поняли? Бесплатно. В-третьих, Филипп обязуется выдать мне мятежника графа Саффолка, который у него прячется. В-четвертых, а давайте что-нибудь еще придумаем, места много осталось. Когда Филиппу принесли этот документ, у него глаза стали размером с те тарелки, из которых его кормили. «Слушайте, Генрих, какие льготы на шерсть? Мои купцы меня живьем съедят». Генрих тут же менялся в лице. «Ох», — вздыхал он, глядя в окно, — «вы только посмотрите на эти тучи.
А мастера-то наши, представляете, совсем обленились. Боюсь, чинить ваши корабли мы будем, до следующего Рождества точно. А может и до Пасхи. Располагайтесь, Филипп, вот тут вещички складывайте. Филипп смотрел на календарь, думал о тесте, который в это время захватывает Испанию, и понимал, либо он подписывает эту кашу-малашу, либо он остается в Англии навсегда. Через 2 недели Филипп сломался. «Давай сюда свою бумагу», – мрачно сказал он, глядя на Генриха. «Где подписывать?» Генрих VII прослезился от умиления. «Филипп, дорогой, как я рад, что мы пришли к согласию. Вы не пожалеете. Мария чудесная девочка. Ваш Карл будет счастлив. А торговля? Что торговля? Мелочи». Он прекрасно знал, что Филипп подписывает договор с мыслью «потом переиграем, потом откажемся, потом найду способ». Не тут-то было. Генрих VII был старой лисой. В договоре стоял пункт: нарушение условий влечет за собой такие санкции, что мама не горюй. И отказаться нельзя. Подписал, значит женим. Так, друзья мои, в январе 1506 года наша Мария Тюдор стала официальной невестой самого завидного жениха Европы – Карла Габсбурга, будущего императора Карла V, которому на тот момент было всего 6 лет. Филипп уехал в Испанию, а Генрих провожал его с берега, махал платочком и думал: хорошо посидели. Надо бы, чтобы еще кого-нибудь к берегу прибило. А наш Филипп Красивый все-таки добрался до своей вожделенной Испании. Трон он занял, корону нацепил и, кажется, решил, что жизнь удалась. Но радовался он недолго, всего каких-то полгода. В один из жарких испанских дней Филипп лихо сыграл в мяч, хорошенько вспотел и на радостях выпил ледяной воды. И все, друзья мои. Природа, видимо, действительно рассудила, что одного такого красавца на целое столетие – это уже перебор. И Филиппа не стало. Мы искренне прощаемся с ним, земля ему пухом. Казалось бы, подпись Филиппа под договором должна была остыть вместе с ним. Габсбурги вполне могли сказать: извините, подписывал покойный, мы тут ни при чем, так что расходимся. Но не тут-то было. В игру вступил тяжеловес, дедушка маленького Карла, император Максимилиан I. Тут нам нужно понимать одну важную вещь. Максимилиан был императором, рыцарем и вообще лицом Европы. Но в кошельке у него частенько гулял сквозняк. Его так и называли – Максимилиан Безденежный. А на другом берегу Ла-Манша сидел наш Генрих VII, который всю жизнь копил монетки, как самый азартный коллекционер. И приданное для своей любимицы Марии у него было просто фантастическое. И вот представьте эту сцену. Максимилиан сидит в своем замке, смотрит на неоплаченные счета за армию и тут вспоминает про ту самую английскую девочку. А Генрих, который не привык упускать выгоду, уже тут как тут со своими послами. Вместо того, чтобы рвать контракт, эти два мудрых и очень прижимистых дедушки решили: а зачем нам портить такую хорошую схему? «Ваш внук обещал жениться на моей дочери», – ласково напоминал Генрих через послов. «Приданное готово, золото блестит, корабли в порту». А ведь и правда потирал руки Максимилиан. Внук подрастает, а Англия – это же не просто остров, это банк на воде. Габсбурги поняли, что эта свадьба – их золотой билет. Мария была не просто какой-то принцессой, она была Тюдор. За ней стоял богатейший отец, который готов был платить за статус императрицы для своей дочери любые деньги. А Генриху статус Габсбургов был нужен, чтобы окончательно закрепить свою династию в высшей лиге королей. Они сошлись на том, что брак – это дело святое, особенно если оно так приятно пахнет золотом. И неважно, что жених еще мало, Филиппа уже нет, свадьбу решили лепить немедленно, чтобы никто не передумал. Но поскольку жених все еще сидел в Нидерландах, а невеста в Лондоне, они придумали такую юридическую эквилибристику, от которой современные юристы просто рыдают от восторга.
Итак, 17 декабря 1508 года, дворец Ричмонд. Представьте себе декорации, золотая капелла, сотни свечей, аромат ладана и тяжелых парчевых тканей. Все нарядные до рези в глазах. В центре зала стоит наша Мария, ей 12. Она живое воплощение тюдоровской роскоши. Золотые волосы распущены по плечам, символ чистоты. Платье расшито жемчугом. Невеста – просто загляденье. Рядом с ней стоит жених. И тут зрители в задних рядах начинают протирать глаза. «Батюшки! Неужели 8-летний Карл Габсбург так вытянулся за лето?» – шепчутся бабушки. «Не узнали, Карлуша, богатым будешь». А вот и нет, друзья мои. Карл в этот момент сидит себе в Нидерландах, грызет яблоко и, скорее всего, вообще не подозревают, что без него его женят. Перед Марией стоит лорд Бергес. Солидный такой дяденька, дипломат императора, которому перевалило за 50. И вот тут начинается цирк. Мария смотрит в глаза этому взрослому мужчине и звонко говорит: «Я беру тебя, Карл, в мужья». Лорд Бергес, не моргнув глазом, отвечает: «Я беру тебя, Мария, в жены от имени Карла». Это же чистой воды театральный кружок. Один притворяется 8-летним мальчиком, вторая делает вид, что верит. Но подождите, самый сюр по законам того времени был еще впереди. Если вы думали, что на клятвах все закончилось, как бы не так. Юристы XVI века были ребятами дотошными. Чтобы брак нельзя было расторгнуть, его нужно было финализировать. Марию ведут в спальню. Нет-нет, не расходимся. Все прилично. Огромная кровать под балдахином. Невеста, Мария, ложится поверх одеяла. Она полностью одета, никаких ночнушек. Слуги аккуратно оголяют ее ногу. Одну. И тут заходит наш заместитель жениха Бергес. Он тоже оголяет свою ногу. Слава богу, только ногу, друзья мои. И вот, под пристальным взглядом послов, епископов и самого короля Генриха VII, этот взрослый дяденька притрагивается своей ногой к ноге 12-летней девочки. Бам! Свадьба готова. Все. С точки зрения закона того времени постельная сцена состоялась. Плоть коснулась плоти, пусть и только на уровне щиколоток. И контракт закрыт. Мария встает с кровати уже не просто английской принцессой. Она Мария, принцесса Кастильская. И вот после этой ножной свадьбы в 1508 году Мария Тюдор поняла, ее жизнь изменилась навсегда. Она больше не просто дочь короля. Она принцесса Кастильская. И поверьте, она не давала об этом забыть ни на секунду. Служанки теперь должны были кланяться ей так низко, чтобы носом касаться пола. Мария требовала к себе почтения как к будущей императрице. Во всех письмах и документах теперь гордо красовалась: Мария, принцесса Кастилии. Она буквально вживалась в роль, примеряя на себя будущую корону. Мария корпела над учебниками. Она учила испанский язык и тонкости этикета, готовясь к тому дню, когда за ней приплывут галеоны. Но в апреле 1509 года мир Тюдоров содрогнулся. Папенька-бухгалтер Генрих VII покинул этот мир, оставив после себя полные сундуки золота и осиротевшую розу Тюдоров. На трон взошел ее старший брат Генрих VIII. И вот тут нам нужно сделать важную остановку. Если вы думаете, что Генрих VIII был только суровым дядькой с топором, то вы ошибаетесь. В юности это был настоящий рыцарь, красавец, и что самое главное, он души не чаял в своей младшей сестре. Генрих VIII обожал Марию. Она была его любимицей, его французской куклой, так он называл ее за грацию. Для него она была не просто политическим инструментом, а живым сокровищем. Теперь будущее Марии полностью зависело от Генриха. И поначалу он был настроен решительно. Моя сестра заслуживает только самого лучшего, а самое лучшее – это трон империи. Генрих подтвердил все договоренности отца. Мария продолжала считаться невестой Карла Габсбурга. Весь английский двор только и обсуждал, когда же этот мальчик Карл наконец-то подрастет, чтобы забрать нашу красавицу.
Шли годы, Мария расцветала, становясь, по признанию послов, самой красивой женщиной Европы. Она жила окруженная роскошью и часто смотрела на Ла-Манш. Где-то там, в Нидерландах, рос ее муж. Она была готова. Она была упакована по высшему разряду. Она была официальной женой по закону и принцессой по титулу. Казалось, ничего не может пойти не так. Она еще просто не знала, что Габсбурги – это мастера не только политики, но и великого Динамо. Пока Мария учила испанские приветствия, в Европе уже начали плестись сети, в которых ее ножной брак окажется лишь ненужной ниточкой. Друзья мои, чтобы вы не запутались в этих бесконечных коридорах власти и интриг, давайте на минуту притормозим и заглянем за кулисы этой истории. У маленького жениха Карла, которому на момент смерти Генриха VII было всего 9 лет, было 2 дедушки, и они друг друга, мягко говоря, недолюбливали. Максимилиан I, император, тот самый Максимилиан Безденежный, он-то как раз был за свадьбу, потому что Генрих VIII, новый король Англии, продолжал подкидывать ему деньжат. Максимилиан кивал, обещал и ничего не делал. Фердинанд Арагонский, король Испании, а вот это дедушка по маминой линии. И вот он-то был настоящим серым кардиналом. Фердинанд после смерти Филиппа Красивого снова стал полновластным хозяином Испании и очень не хотел, чтобы его внук Карл слишком рано стал самостоятельным и подружился с Англией. И вот здесь, друзья мои, в дело вступала большая политика, где принцесса – это просто пешка. Фердинанд интриговал, он тайно договаривался с Францией. Ему было выгодно, чтобы Карл оставался холостяком как можно дольше, чтобы в любой момент можно было переиграть свадьбу и женить его на ком-то другом, если политический ветер переменится. Маленький Карл рос в Нидерландах, и присматривала за ним не абы кто, а та самая Маргарита Австрийская, его тетушка, женщина умная, властная и очень преданная интересам Габсбургов. Она следила, чтобы мальчик вовремя ел кашу, учил латынь и не слишком торопился в объятия английской невесты. А в это время в больших кабинетах Европы разыгрывался настоящий триллер. 2 деда, Фердинанд Арагонский, испанец, и Максимилиан I, император, вцепились в бедного Карла с 2 сторон. Они спорили до хрипоты, кто из них главнее, кто опекун, чье слово последнее. Пока они перетягивали золотого мальчика туда-сюда, как любимую игрушку, про его свадьбу с Марией они, скажем прямо, якобы забыли. Но знаете, как это бывает? Ой, дел столько, война, налоги, интриги. Не до поцелуев сейчас. Но не думайте, что император Максимилиан действительно страдал амнезией. О свадьбе он прекрасно помнил, но использовал ее как морковку перед носом у молодого Генриха VIII. Наш Генрих, честный малый и любящий брат, свято верил в рыцарскую честь. Он-то думал, что раз папенька договорился, значит все в силе. И вот тут Максимилиан развернул настоящую финансовую пирамиду. «Дорогой Генрих, мой юный друг», – писали послы императора. «Свадьба? Обязательно. Карл уже спит и видит вашу Марию. Но вот незадача. Французы опять шалят на границах. Дайте нам немного золота на войну с Францией, на новые доспехи, в общем, на всякое разное. И вот как только мы их победим, сразу под венец». Это был самый дорогой абонемент в истории. Генрих платил за свадьбу сестры годами, как за спутниковое телевидение. Но вместо трансляции праздника получал только помехи и счета за дополнительные услуги. Годы шли. Марии уже исполнилось 18 лет. В те времена это был возраст, когда принцесса считалась перезревшей невестой. По всем договорам свадьба должна была состояться в мае 1514 года. Мария уже собрала сундуки. Генрих VIII приготовил флот. И тут Габсбурги выдают: «Ой, вы знаете, Карл еще как-то не готов. И вообще, у нас тут дела в Испании. Давайте перенесем еще на годик-другой». Итог для Марии. Она оказалась в унизительном положении. Официально жена, по той нужной свадьбе. Фактически одинокая девушка в Лондоне, над которой начинал подхихикивать весь европейский двор.
Генрих VIII, который, как мы помним, сестру обожал и сам был парнем горячим, пришел в ярость. Он понял, что дедушки Габсбурги его просто разводят на деньги, используя Марию как заложницу. «Ах, значит, я для них просто спонсор их войны», — гремел Генрих в залах дворца. «Значит, моя сестра недостаточно хороша для их внука? Ну что ж, я покажу им, как Тюдоры умеют переставлять фигуры на доске». В этот момент его правая рука, хитрый Томас Уолси, шепнул ему на ухо безумную идею. «Ваше Величество, если Габсбурги нас кинули, давайте подружимся с их злейшим врагом. Давайте отдадим Марию королю Франции». Зачем это нужно было Генриху? Грандиозная месть. Отдать Марию королю Франции Людовику XII – это был самый мощный щелчок по носу Габсбургам. Это все равно, что увести невесту у соседа и выдать ее за его главного конкурента. И главное, Англия только что закончила воевать с Францией. Брак Марии и Людовика закреплял мирный договор. Генрих из обманутого брата превращался в главного миротворца Европы. И вместо того, чтобы ждать, пока Карл подрастет и станет императором когда-нибудь потом, Мария становилась королевой Франции прямо сейчас. Друзья мои, давайте на минуту оставим туманный Лондон и перенесемся через пролив в солнечную, но вечно мятежную Францию, чтобы вы по-настоящему почувствовали весь масштаб драмы, которая развернется дальше. Нам нужно познакомиться с еще одним актером этой пьесы. Итак, представьте себе, жил-был на свете человек по имени Людовик, или, как его называли французы, Луи XII. И был он не просто человеком, а настоящим отцом народа. Народ его действительно обожал. Луи снизил налоги, навел порядок в судах и вообще слыл парнем добрым и справедливым. Но, как это часто бывает в сказках, с личным счастьем и наследниками, у короля все было ой как непросто. Все началось с того, что старый злой король Людовик XI, дядя нашего героя, буквально заставил юного Луи жениться на своей дочери Жанне. Бедная Жанна была девушкой болезненной и, скажем прямо, не красавицей. Луи ее не любил, детей в браке не было, и целых 22 года он просто ждал своего часа. Как только он сам зашел на трон, первое, что он сделал, это побежал к папе Римскому просить аннуляцию. «Не виноватый я, — говорил он, — меня заставили». Получив свободу, Луи женился на Анне Бретонской. Это была блестящая партия. Анна была умной, гордой и очень богатой невестой. Они прожили в браке 15 лет. И это была редкая для королей история искренней привязанности. Но судьба словно издевалась над Луи. Анна была беременна 9 раз, но выжили только 2 девочки – Клод и Рене. А по французским законам женщина не могла занимать трон. Нет мальчика, значит нет наследника. В январе 1514 года Анна умирает, и Луи остается один. И вот мы подходим к нашему моменту. На дворе 1514 год. Луи 52 года. Для нас с вами 52 – это расцвет сил. Но для 16 века, где средняя продолжительность жизни была куда скромнее, Луи считался глубоким стариком. У него была жуткая подагра, ноги распухали так, что он не мог ходить. Он плохо переваривал пищу, у него почти не оставалось зубов. Представьте эту картину. Дряхлеющий король сидит в своем роскошном замке. Он знает, что если он умрет прямо сейчас, корона достанется его кузену Франциску, которого он терпеть не может. Луи отчаянно, просто до крика нужен сын. И вот в этот момент, когда Луи XII уже почти смирился со своей участью последнего из рода, к нему стучатся послы от нашего рыжего Генриха VIII. И предлагают они ему не просто союз против Габсбургов, а эликсир жизни, самую красивую, молодую и здоровую принцессу Европы, 18-летнюю Марию Тюдор. Луи посмотрел на свой портрет, потом на портрет Марии, выпил лекарство от подагры и решил, а почему бы и нет?
Я еще покажу этим Габсбургам, кто тут настоящий король. Ну что теперь? Вы видите этого персонажа? Он не злодей, не тиран, а просто старый больной человек, который ухватился за последний шанс оставить после себя сына. Но мы возвращаемся в Лондон. Наша Роза Тюдоров в свои 18 лет настоящая ослепительная красавица. Она уже 6 лет живет в статусе почти жены Карла, учит испанский и, возможно, даже начала привыкать к мысли, что скоро уедет в Нидерланды. И тут заходит Генрих. Лицо у него торжествующее, глаза горят. «Радуйся, Мария!» – гремит он. «Габсбурги – предатели и нищеброды. Мы с ними больше не дружим. Я нашел тебе парня гораздо лучше. Ты будешь не просто какой-то там принцессой Кастильской, ты будешь королевой Франции». Мария, наверное, даже обрадовалась вначале. Франция – это модно, это весело, это Париж. Но потом она спрашивает: «А за кого, брат? За того симпатичного Франциска?» «Ну, не совсем», – замялся Генрих. «За Людовика XII. Помнишь того отца народа?» У Марии в этот момент, скорее всего, все упало внутри. Одно дело выходить за подростка, который хотя бы вырастет, а совсем другое за дедушку с подагрой, который не может ходить без посторонней помощи. Для 18-летней девушки это звучало как пожизненное заключение в аптеке. Представьте состояние Марии. Ей 18 лет, она Роза Тюдоров, самая красивая девушка в королевстве. Но в глазах всей Европы она оскорбленная невеста, которую оставили в зале ожидания. Для гордой принцессы это был позор. И лучшим способом наказать наглых дедушек Габсбургов было показать им, что она не просто не пропала, а взлетела еще выше. «Вы не захотели видеть меня принцессой?» – читалось в ее глазах. «Ну что ж, смотрите, как я стану королевой Франции». Это был шах и мат. Стать женой Людовика XII значит стать первой леди самой блестящей страны Европы. Здесь и сейчас. Но, друзья мои, была и другая причина. За внешним блеском скрывалась тайна, о которой шептались только коты в темных коридорах Ричмонда. У Марии была большая симпатия. В те времена это называлось куртуазной любовью. Был при дворе один человек, высокий, дерзкий, лучший во всех турнирах. Он был мечтой, но мечтой абсолютно запретной. Принцесс не выдают замуж за простых смертных, даже если те лучшие друзья короля. По законам того времени он был для нее никем, и шансов на законный брак 0,0. И вот тут в голове у 18-летней Марии рождается гениальный, чисто тюдоровский план. Она знала, Людовику XII 52 года. Он болен, он слаб, и будем честны, он долго не протянет. Если она сейчас согласится и исполнит свой долг перед братом, она получит право на ультиматум. Она вытерла слезы, расправила плечи и сказала Генриху ту самую фразу, которая и вошла в историю. «Хорошо, брат, я согласна. Ради твоего величия и блага Англии я поеду к этому дедушке в Париж, но ты должен дать мне клятву перед Богом. Когда Луи не станет, а мы понимаем, что это случится скоро, своего следующего мужа я выберу себе сама, и никто больше не будет решать мою судьбу». Генрих VIII, который, несмотря на всю свою мощь, обожал сестру и чувствовал себя немного виноватым за ее испорченное габсбургское детство, дрогнул. Он был в таком восторге от того, что союз с Францией наконец-то в кармане, что легкомысленно пообещал: «Клянусь, станешь вдовой и делай, что хочешь, хоть за конюха выходи, слова не скажу». Генрих думал, что Людовик проживет еще лет 20, а Мария знала, она просто покупает себе свободу ценой нескольких лет в Париже. Ну а дальше произошло то, что вы, конечно же, помните из нашего прошлого ролика. Сопровождать Марию в этот нелегкий путь к французскому трону было доверено не какому-то скучному дипломату, а лучшему другу короля, Чарльзу Брэндону. И чтобы все выглядело максимально пафосно, прямо перед отплытием Генрих VIII сделал его герцогом Саффолком. Но теперь, друзья мои, пришло время сорвать маску с этого блестящего кавалера.
Да, именно Чарльз Брэндон и был той самой запретной куртуазной любовью нашей Марии. Представьте только этот сюжет. Он молодой, чертовски красивый и амбициозный. Он вдовец с 2 дочерьми. И что самое пикантное, у него в замке в это время буквально подрастала его невеста. Речь о 10-летней Элизабет Грей. Брэндон был настоящим коллекционером. В одном кармане доверие короля, в другом маленькая невеста на вырос, а в сердце сама принцесса Англии. И вот этот человек должен доставить свою возлюбленную в спальню к другому королю. Ну не ирония ли? Итак, друзья мои, чемоданы золотой парчой собраны. Французская невеста в сопровождении своего запретного герцога поднимается на борт. Мария Тюдор покидает Англию. Она знает, что на том берегу ее ждет не пылкий юноша, а старый Людовик XII, которому она должна стать и женой, и сиделкой одновременно. Но она идет по трапу с гордо поднятой головой, ведь рядом ее Чарльз, а в голове четкий план, как стать свободной. Пока наш корабль мерно покачивается на волнах Ла-Манша, давайте на минутку притормозим и кое-что проясним. В прошлом ролике мы с вами подробно разбирали биографию нашего Чарльза Брэндона. Кто пропустил, обязательно посмотрите, там тот еще послужной список. Но сейчас пришло время добавить одну деталь, которая меняет многое. Дело в том, что Чарльз не просто появился при дворе в один прекрасный день, он рос там, он рос бок о бок с королевскими детьми, а это значит, что нашу Марию он знал с первых дней ее жизни. Конечно, историки до сих пор ломают копья. Была ли это та самая любовь всей жизни? Давайте будем честны. Обратил бы наш амбициозный Чарльз внимание на Марию, будь она просто симпатичной горничной в чепчике? Большой вопрос. Но Мария была Тюдор. В ней сочеталось все. Ослепительная красота, огонь в характере и чего уж греха таить. Самая статусная кровь Европы. Для Чарльза Мария была чем-то запретным. Знаете, как та самая дорогая ваза на верхней полке, которую нельзя трогать, но на которую ты смотришь каждый день. Брэндон был парнем не промах. Одно дело ухлёстывать за Маргаритой Австрийской. Это была дерзость, международный скандал, но все же игра на чужом поле. Но совсем другое дело посягнуть на Марию Тюдор. Тут Чарльз прекрасно понимал правила игры. Она сестра его лучшего друга. Она собственность короны. Попытаться завести с ней роман – это не просто наглость. Это прямой путь на эшафот, причем без права на апелляцию. Поэтому долгие годы все это оставалось на уровне взглядов, случайных касаний рук во время танца и тяжелых вздохов за спиной у короля. Это была та самая тайная влюбленность, которая, несмотря на весь прагматизм Брэндона, все же потихоньку пробивалась ему под доспехи. Он не планировал этого, он этого боялся, но сердце, как говорится, не спросило разрешения у Генриха VIII. Так что, прежде чем наши герои сойдут по трапу на французскую землю, давайте зафиксируем. Да, Чарльз был очень даже неравнодушен к этой девушке. И сейчас, везя ее к другому, он чувствует себя так, будто сам ведет себя на казнь. Итак, переносимся обратно на корабль. Берега Франции приближаются, в воздухе пахнет солью, дорогими духами и грядущим скандалом. Мария поправляет прическу, Чарльз поправляет эфес шпаги. И они пока не понимают, что в этой поездке все пойдет не по плану. Друзья мои, а теперь перенесемся во Францию. Не будем сильно задерживаться на всех придворных интригах, поверьте. О Франции у нас еще будут отдельные выпуски. Там такое творилось, что закачаешься. Сейчас лишь скажем, все, что случилось с Марией в Париже, было немножечко комично, немножечко грустно и очень по-французски. Король Франции, встречая свою юную невесту, решил, как говорится, выдать товар лицом. Он выехал к ней на коне, сидел в седле, выпрямив спину, в парадном облачении, с гордым видом. Но вы бы видели, друзья мои, как с этого коня его потом снимали, потому что сам слезть он уже не мог. Прибежали слуги, подхватили под руки, понесли в покое. Это была, заметьте, их первая брачная встреча. Красиво, да? А дальше больше.
Людовик, видимо, решил, что его английская роза должна пахнуть, по-французски. Он велел удалить из ее свиты всех англичан, всех. Фрейлин, слуг, даже любимую камеристку. Оставил только самых необходимых, чтобы Мария, быстрее пропиталась духом Франции, заговорила по-французски и забыла, откуда она, в принципе, родом. И вот тут наш Чарльз Брэндон, честно исполнив роль курьера, тоже отбывает домой. К своим пирам, к своему королю Генриху и к той самой маленькой невесте, что ждет его в замке. Мария остается одна в чужом дворце с чужими людьми и с мужем, который решил сменить режим сон в 8 вечера на балы до рассвета. Из почетного пенсионера, который привык кушать кашу и ложиться спать с петухами, дед Луи вдруг стал очень активным, энергичным и настойчивым. Во-первых, он очень хотел сына. Наследник нужен был Франции, позарез. Во-вторых, сами понимаете, посмотрите на Марию. 18 лет, красавица, рыжие волосы, глаза горят. Но тут любой старик вспомнит молодость. Бедный Людовик старался так, что, кажется, дворец дрожал. Он отменил все свои диеты, забыл про режим, забросил лекарства и бросился в омут супружеской жизни с головой. Ах, как же он хотел угодить молодой жене. Каждый вечер это был подвиг, каждую ночь олимпийский рекорд. Чем это кончилось? А тем, чем обычно кончается, когда пожилой спортсмен решает взять золото на дистанции, для которой он уже не подготовлен. Ровно через 82 дня, друзья мои, 82 дня этого брачного марафона. И сердце старого короля не выдержало. Людовик XII отправился к праотцам, оставив Марию вдовой. После смерти Людовика наша Мария официально стала белой королевой. Почему белой? Да потому что траурный цвет во Франции в те времена был правильно белый. Не черный, как у нас, а белый. Представьте себе Марию, вся в белых одеждах. Белая фата, белое покрывало, красиво, торжественно, и жутковато одновременно. Но дело не только в цвете платья. Белая королева должна была удалиться в специальные покои и провести там 40 дней. Ровно 40 дней, ни днем меньше. И эти 40 дней не просто траур. Это время истины. Потому что все это время Франция и вся Европа, затаив дыхание, ждали ответа на один единственный вопрос. А не беременна ли Мария? Если беременна, все. Значит, в животе у нашей красавицы растет будущий король Франции. И тогда Мария автоматически становилась королевой-матерью, регентом, самой важной женщиной страны. Ей почет, уважение, дворцы, и полная свобода. А если нет... тогда Мария превращается в обычный товар, в актив, который можно снова продать, обменять, пристроить. И продавать ее теперь будет новый король Франции, Франциск I, тот самый, который когда-то чуть не стал ее женихом. И вот представьте себе эту картину. Мария сидит в своих белых покоях. День 1, день 5, день 15. Свечи горят, за окнами ветер, придворные шепчутся, а в голове у Марии мысли одна страшнее другой. Если я беременна, я королева-мать. Власть, уважение, никаких больше стариков в постели. Если нет, о Господи, если нет, меня снова продадут. Франциск, он уже стоит под дверью. А за дверью и правда Франциск. Каждый день он посылает слуг. Что, живот растет? Тошнит? И каждый раз, когда слуги говорят «нет», Франциск вздыхает с облегчением. Еще немного, и трон его, без вариантов. А в Англии тем временем сидит Генрих VIII, братец Марии, и тоже думает. Но он думает не о счастье сестры, он думает о выгоде. Мария снова свободна. Отлично. Кому снова ее продать? Испания? Или какой-нибудь немецкий князек? Надо посмотреть, кто больше даст. Мария все это прекрасно понимает. Она же не дурочка, она Тюдор. И чем дольше она сидит в этих белых стенах, тем яснее становится одна мысль. Ни за что, ни за какие деньги, никаких новых дедушек, никаких политических сделок, никаких чужих королевств. Я хочу жить своей жизнью. Потому что в ее голове живет он, тот самый Чарльз Брэндон. И она помнит обещание, которое дал ей брат перед отъездом во Францию. Выйдешь замуж за кого захочешь. А
слово не воробей, Генрих. Ты это говорила, а мы с Марией это запомнили. Проходят 40 дней. 40 дней молитв, страха и надежды. И вот наступает момент истины. Наследника нет. Ура или нет? С одной стороны, Мария свободна от беременности, с другой, вы сами понимаете. Франциск уже открыто потирает руки. Все, теперь он король, ему никто не указ. И можно заняться вдовушкой, можно ее обменять, подарить, все что угодно. А он начинает перебирать кандидатов. Этот герцог слишком старый, этот слишком бедный, этот слишком противный. Какая ответственность? И тут, друзья мои, в этот самый момент к берегам Франции причаливает корабль. С корабля сходит человек. Красивый, статный, уверенный в себе. Кто это? Так это же герцог Саффолк, Чарльз Брэндон, лучший друг Генриха VIII, его правая рука и, как вы помните, тайная любовь Марии. А приехал он с официальной миссией забрать сестру короля и доставить ее обратно в Англию. Так велел Генрих, забрать и привезти без вариантов. Друзья мои, давайте остановимся и правильно расставим фигуры на этой королевской шахматной доске. Потому что если вы думаете, что все случилось само собой, по щучьему велению, да по любовному хотению, вы ошибаетесь. Тут каждый ход просчитывался, каждая фигура имела свою цену. И даже сердце билось в такт политическим интересам. Итак, фигура первая – Чарльз Брэндон, дипломат с головой на плечах. Когда Чарльз сошел на французский берег, в его голове не было ни капли романтического тумана. Если вы думаете, что он мчался спасать даму сердца на белом коне, забудьте. Брэндон был кем угодно, но не дураком. Миссия – приехать, упаковать Марию, забрать ее золото и драгоценности. Генрих VIII очень просил не забыть жемчуга. И доставить товар в Лондон. Чарльз прекрасно понимал, Мария – это королевский лот высшей категории. И главное, дома его ждет подрастающая невеста, впереди блестящая карьера. Брэндон ехал как верный пес Генриха, а не как влюбленный юноша. Он дружил с головой и очень хотел, чтобы эта голова осталась на его плечах. Фигура номер 2. Мария Тюдор, вдова с планом. Пока Чарльз ехал к ней, Мария уже все решила. 40 дней в белых стенах, знаете ли, не прошли даром. Фигура номер 3. Франциск I. Тайный сообщник. И вот тут на сцену выходит новый король Франции, Франциск I. Он был хитрым лисом. Как только он узнал, что Брэндон в Париже, он тут же перестал искать Марии женихов среди герцогов или принцев. Почему? Геополитика – это просто. Если Мария выходит замуж за Брэндона, простого герцога и друга короля, она исчезнет с мирового рынка невест. Генрих VIII больше не сможет использовать ее, чтобы заключить союз с той же Испанией или империей против Франции. Мария станет просто частным лицом. Для Франциска это был идеальный вариант – обезвредить английскую дипломатическую бомбу руками Брэндона. Франциск видел искру между ними еще на свадьбе и понял – нужно просто слегка подтолкнуть этих голубков друг к другу. В общем, у Чарльза Брэндона фактически не оставалось выбора. Он попал в ситуацию, где его правильная миссия столкнулась с железной волей женщины и хитрым расчетом французского короля. Друзья мои, сейчас будет важный разговор. Выкиньте из головы все эти красивые сказки про «жили они долго и счастливо». Забудьте романтический сериал, где Чарльз Брэндон падает в объятия Марии в первый же день. В реальной жизни все было совсем не так. И сейчас я расскажу вам, что на самом деле происходило в те безумные недели во Франции. Спойлер. Это была не любовная история, а психологическая пытка чистой воды. Чарльз Брэндон, герцог Саффолк, входит в покои Марии Тюдор. Он настроен на серьезный, скучный протокол. Поклоны, соболезнования, обсуждение инвентаризации жемчугов. Он лучший друг короля Англии. Он только что получил титул герцога, он на пике карьеры. И он прекрасно понимает, Мария – это государственное имущество. И тут случается то, к чему его не готовили на турнирах. Принцесса, которая только что была королевой Франции, смотрит на него в упор и выставляет ультиматум. Либо ты женишься на мне прямо сейчас,
либо я ухожу в монастырь, и ты просто больше меня не увидишь. Давайте почувствуем, что творится в голове у Чарльза. С одной стороны, восторг. Перед ним женщина, которая ему безумно нравится. Жениться на сестре короля – это взлет, о котором сын обычного рыцаря не мог даже мечтать. Это статус почти бога. С другой стороны, животный ужас. Он знает Генриха. Он знает, что такое гнев Тюдоров. Тайный брак с принцессой – это государственная измена. Чарльзу становится дурно. Он представляет себе Тауэр, он представляет себе плаху, он представляет себе голову, отдельно лежащую от тела. И эта голова его собственная. Брэндон начинает лепетать. Он не герой сказки, он живой человек. Друзья мои, давайте на минутку отложим в сторону поэтические сборники и снимем эти приторно-розовые очки, через которые принято смотреть на прекрасную розу Тюдоров. Посмотрите на эту ситуацию обычным человеческим взглядом, без титулов, без парчи и без голливудского пафоса. Итак, перед нами юная девушка, 18 лет, она принцесса крови, и она с пеленок знает, мир вращается вокруг ее фамилии. Мария только что избавилась от престарелого мужа и меньше всего на свете хочет, чтобы брат-король завтра же продал ее другому. Ей нужно спасение. И это спасение стоит перед ней. А теперь посмотрите на этого спасителя. Чарльз Брэндон – взрослый, опытный мужчина, рыцарь, который прошел через сотни турниров. Но сейчас от одного слова этой девчонки зависит, будет ли его голова завтра украшать Тауэр или нет. И вот она ставит ультиматум: либо ты сейчас на мне женишься, либо я уйду в монастырь. И это будет на твоей совести. Положа руку на сердце, современному человеку хочется сказать: да чеши ты уже в свой монастырь, оставь людей в покое. Почему взрослый мужик должен отвечать за твои капризы? Но перед нами 16 век, и перед Брэндоном роза Тюдоров, которая не привыкла к отказам. Если вы думаете, что Чарльз в этот момент расправил плечи и запел серенаду, вы глубоко заблуждаетесь, друзья мои. Он упал перед ней на колени и начал лепетать. Представьте, огромный, сильный мужчина умоляет 18-летнюю девочку: «Мадам, пожалейте меня, не губите. Генрих меня казнит. Вы же знаете его характер. Мы не можем, это безумие». Вы думаете, он признавался ей в любви? Да ни в коем случае. В этот момент он просто хотел жить. Для него эта свадьба была не билетом в сказку, а смертным приговором. Он прекрасно понимал, тронуть ее значит совершить измену. Давайте скажем честно, Марии в тот момент было абсолютно плевать на Чарльза Брэндона. Ей было все равно, что его могут казнить. Ей было наплевать, что у него в Англии подрастает невеста. Ей просто так было надо. Она приняла решение: я не хочу замуж за принца, я хочу именно этого герцога. А то, что за ее хочу, ему могут отрубить голову, такова доля подданного. Вот вам и нежная роза. Прежде чем демонизировать других исторических личностей, посмотрите на этот жест Марии. Это был эгоизм высшей пробы, прикрытый кружевным платочком. В тот первый день Чарльз Брэндон не согласился, он не бросился в ее объятия. Он умолял, он заклинал, он просил время, он просто хотел выйти из этой комнаты живым и как-то разрулить эту ситуацию. Он ушел, надеясь, что завтра она передумает. Но он забыл, что имеет дело с Тюдором. А Тюдоры, как известно, если вцепились в горло, уже не отпустят. Друзья мои, давайте отбросим в сторону все эти позолоченные легенды и заглянем в настоящий февраль ада 1515 года. Весь этот бесконечный месяц Мария Тюдор вела себя не как прекрасная роза, а как настоящий хищник, который почуял слабость. Она вызывала Чарльза к себе каждый божий день и пила кровь. Она требовала, она устраивала истерики, она шантажировала его своим пресловутым монастырем. Монастырь был лишь дубинкой, которой она колотила Брэндона по голове. Ей не нужно было спасение души, ей нужен был он, любой ценой, даже если ценой будет его голова. Знаете, я, наверное, не права, но я ставлю себя на место Чарльза Брэндона.
И мне, честно говоря, от этой Марии уже начинает подташнивать. Ведь брак и любовь – это когда двое хотят быть вместе, а не когда один представляет другому нож к горлу. И я не знаю, как Чарльз вообще мог на нее смотреть после этого. Не то, чтобы там еще и целовать. Мне кажется, к концу месяца она должна была стать ему глубоко противна. Этот вечный скулеж, эти слезы, которые перемешивались с тюдоровским властным рыком. Это же просто, невыносимо. Но если бы на него давила только Мария. В этой комнате пыток был и второй палач. Добрый король Франциск I. Картина вырисовывалась просто издевательская. Утром Мария с ее бесконечным «женись на мне, ты меня не любишь, я уйду в келью, ты будешь виноват». Она просто не оставляла ему воздуха, не давала ни минуты покоя. Вечером Франциск, который заходил по-свойски, хлопал по плечу и начинал свою шарманку. «Эх, Чарльз, ну что ж ты за мужик такой? Посмотри, какая женщина за тобой бегает. Да я бы на твоем месте. А, кстати, ты в курсе, что ее уже почти продали Карлу Пятому? Будешь потом локти кусать, глядя, как ее увозят». Это была классическая работа плохого и хорошего полицейского. Один бьет ультиматумами, другой стыдом и ложной жалостью. И бедный Брэндон метался между ними, как загнанный зверь. Если вы думаете, что я преувеличиваю, друзья мои, взгляните на письма. Чарльз в этом месяце был в таком запредельном отчаянии, что строчил в Лондон самому кардиналу Уолси. Это не письма дипломата, это стон человека, у которого земля уходит из-под ног. Он писал Уолси: «Я в величайшем страхе. Королева так давит на меня, что я не знаю, как спастись. Умоляю, поговорите с королем. Умоляю вас, помогите. Я не знаю, что делать. Давление невыносимо. Я боюсь гнева короля. Замолвите за меня слово. Объясните его величеству, что я не виноват, что я сопротивляюсь, что я не хочу этой свадьбы». Представьте себе этого рыцаря. Он перестал есть, он перестал спать. Он, человек, прошедший через кровавые турниры и войны, превратился в тень. Он был доведен до настоящего психического срыва. Когда воин перестает есть от страха и давления, это значит, что его волю просто стерли в порошок. Его зажали в тиски. С одной стороны, перспектива потерять голову, в буквальном смысле. С другой, это женщина, которая вцепилась в него мертвой хваткой и требует счастья. Честно вам скажу, друзья мои, каким бы ни был Брэндон альфонсом, карьеристом или просто другом короля, такого обращения не заслуживает никто. Это не любовь, это использование человека как щита. Но Марии нужно было здесь и сейчас, и именно этот мужчина. И она его дожала, доломала. Когда он наконец сказал свое «да», это было не «да» влюбленного, а тихий хрип человека, который сдается на милость победителю, лишь бы пытка прекратилась. Так что, друзья мои, когда в следующий раз будете восхищаться великой любовью Марии Тюдор и Чарльза Брэндона, вспомните этот месяц, вспомните письма Уолси, вспомните, как человек перестал есть и спать, вспомните, что он согласился не от счастья, а от отчаяния. И может быть, ваше восхищение станет чуточку тише, а может быть, вы увидите в этой истории то, что вижу я, не сказку о любви, а историю о том, что любовь может стать оружием. Итак, все случилось 3 марта 1515 года. Место действия – отель де Клюни, полумрак маленькой часовни, где воздух можно было резать ножом от напряжения. Именно здесь и состоялся тот самый акт государственной измены. И если бы в ту секунду кто-то зашел в часовню с камерой, на снимке мы бы увидели два абсолютно разных мира. Чарльз Брэндон. Никакой улыбки победителя на лице этого бравого рыцаря не было и в помине. Судя по всему, он выглядел как человек, которого ведут не к алтарю, а на эшафот. Бледный, измотанный, месячной осадой. Он, вероятно, до последнего момента ждал, что в дверь ворвутся гвардейцы Генриха и избавят его от этой чести. И Мария Тюдор. А вот здесь мы видим триумф. Она держала своего жениха за руку так крепко, что у бедного Чарльза, наверное, онемели пальцы. В ее взгляде читалось: «Никуда ты не денешься». Она добилась своего, она победила 2 королей и одного упрямого герцога.
А прямо за дверью этого камерного праздника незримо присутствовал Франциск I, главный постановщик и сценарист этого скандала. Он не просто разрешил эту свадьбу, он ее срежиссировал. Франциск стоял там в тени коридоров Клюни и, возможно, даже тихонько аплодировал. «Браво, Чарльз! Ты только что избавил меня от главной головной боли, а Генриха от его лучшего дипломатического товара». Лайк – это не просто кнопка. Это ваша защита от гнева Марии Тюдор. Лучше нажать сейчас, чем потом оправдываться перед Генрихом VIII. А утром 4 марта из отеля де Клюни в сторону Лондона поскакали гонцы. У каждого из них было письмо. Итак, письмо номер 1. Чарльз Брэндон кардиналу Уолси. Жанр – крик о помощи. Чарльз писал правой руке короля, понимая, что Уолси – его единственный мостик над пропастью. «Милостивый лорд, я в ужасе. Мы поженились. Я знаю, что я клятвопреступник и заслуживаю смерти, но королева, она так давила на меня. Умоляю, станьте моим щитом перед его величеством. Если вы не смягчите его гнев, я покойник». Письмо номер 2. Чарльз Брэндон королю Генриху VIII. Жанр «Невиноватая я, она сама пришла». Тут Чарльз включил все свое актерское мастерство. Тон письма был примерно таким. «Мой государь, мой лучший друг, я клялся вам на коленях, и я честно пытался держать слово. Но ваша сестра, это же стихия, она поставила мне ультиматум. Либо венчаемся здесь, либо она уходит в монастырь, и я больше ее никогда не увижу. Я просто не смог смотреть на ее слезы и позволить ей совершить такую глупость. Я лишь спасал ее от нее самой». Письмо номер 3. Роза Тюдоров королю Генриху VIII. Жанр – чистосердечное признание с тюдоровским гонором. Здесь мы должны отдать Марии должное. Она не бросила своего напуганного мужа на растерзание. Она написала брату честно и жестко. «Брат, не смей винить Чарльза. Это я заставила его. Это я настояла на свадьбе. Я приставила ему нож к горлу своим уходом в монастырь. Он просто верный рыцарь, который подчинился моей воле. Если хочешь кого-то казнить, начни с меня. Спасибо, Мария, хоть тут ты проявила остатки благородства и не скормила его палачам в одиночку». Письмо номер 4. Франциск I королю Генриху VIII. Жанр – изысканное издевательство, троллинг королевского уровня. А вот это вишенка на тортик. Франциск, довольно потирая руки, отправил письмо, которое Генриху, наверное, захотелось съесть от злости. «Дорогой брат Генрих, ой, ты не поверишь, что тут у нас в Париже творится. Твоя сестра и твой лучший друг так сильно, так пылко влюбились друг в друга, что... в общем, они уже муж и жена. Я, конечно, пытался их образумить, на самом деле нет. Но против такой страсти я был бессилен. Прими их с миром, они такие милые». Итог этого утра. 4 гонца, сотни миль и одна большая неопределенность. Чарльз Брэндон сидел в Париже, глядя на свою новую жену, и понимал, что каждое из этих писем может стать либо его спасением, либо ордером на арест. Друзья мои, давайте перенесемся в Лондон и представим этот момент. На стол Генриха VIII ложится та самая почтовая бомба из Парижа. Генрих был в ярости. Положив руку на сердце, давайте признаем, он напрочь забыл о своем обещании Марии. Второй раз выйдешь за кого хочешь. В его голове она уже была выгодным лотом, который можно было еще раз продать подороже. Например, Габсбургам. А тут Брэндон. Да, лучший друг, да, соратник. Но кто такой Брэндон? Это человек, которого Генрих сам сделал герцогом. В глазах старой аристократии Чарльз был выскочкой, мужем тети Невилл. И то, что этот вчерашний рыцарь без роду и племени покусился на принцессу крови, это был не просто скандал, это был плевок в лицо всей династии. Королевский совет буквально жаждал крови. Старые лорды, которые годами терпели фаворита красавчика, потеряли руки. Ну все, Чарльз, теперь-то твоя голова точно украсит лондонский мост. И вот тут на сцену выходит наш серый кардинал Томас Уолси.
Помните, Брэндон весь месяц строчил ему письма, умоляя о помощи. Так вот, Уолси человек бесконечно далекий от романтики. Эти письма, конечно, читал, но не воспринимал их всерьез. Он думал примерно так. Ну, Брэндон ноет, принцесса капризничает. Обычные дела. Не может же Чарльз быть настолько идиотом, чтобы реально на ней жениться. Когда же до Уолси дошло, что караул, они это сделали, кардинал похолодел. Он понял, что его собственная шея в опасности, ведь это он курировал миссию Брэндона. Это он не сигнализировал королю вовремя. Если Брэндон пойдет на плаху, Уолси может отправиться следом за недосмотр. Блестящий ум Уолси заработал на полную мощность. Чтобы спасти себя, ему нужно было во что бы то ни стало спасти Брэндона. И он нашел единственную струну в душе Генриха, которая звенела громче, чем гнев – жадность. Уолси мягко нашептал королю: «Ваше Величество, ну отрубите вы ему голову, и что? Будет у вас один мертвый герцог и одна рыдающая сестра. А если оставить его в живых, представьте, сколько золота они вам принесут в качестве извинения». Сделка была очень суровой. Огромный штраф – 24 тысячи фунтов. Безумная сумма, которую они выплачивали годами. Французское приданное, все золото и серебро, которое Мария успела вывезти из Франции, бриллиант, зеркало Неаполя, тот самый легендарный камень, который Генрих мечтал заполучить. Итог. Чау-какао отменяется. Скрипя сердце и пересчитывая в уме будущие доходы, Генрих VIII сменил гнев на милость. Брэндону разрешили вернуться, но не как победителю, а как человеку, который по уши в долгах перед короной. Если бы не хитрость Уолси, который спасал в первую очередь свою репутацию, мы бы сегодня читали не о великой любви, а о печальной казни в Тауэре. Уолси буквально отмазал Брэндона, превратив государственную измену в очень выгодную финансовую операцию. Друзья мои, прежде чем мы окончательно погрузимся в лондонский триумф, ну или покаяние нашей парочки, давайте на минуту притормозим. Мы не можем просто так вычеркнуть из этой истории ту самую девочку Элизабет Грей, которая все это время жила в доме Чарльза и ждала его из командировки. Помните ее? Наша маленькая виконтесса, чей титул Брэндон уже носил вовсю, как свои любимые перчатки. Давайте скажем честно, судьба этой девочки – наглядный пример того, как работали социальные лифты Тюдоров. Как только Чарльз Брэндон произнес «да» в Париже, помолвка с Элизабет превратилась в тыкву, причем в очень неудобную тыкву. А Брэндон просто отказался от нее. Юридически это выглядело как расторжение договора опеки. Чарльз был вынужден вернуть титул виконта Лайла, который он получил авансом вместе с рукой Элизабет. Согласитесь, когда ты стал мужем сестры короля, какой-то там виконтский титул тебе уже маловат, но отдавать земли и статус всегда обидно. Девочке было примерно 10 лет. Скорее всего, она мало что понимала в геополитике. Но представьте ее состояние. Ваш опекун уезжает во Францию и возвращается с королевой и говорит: «Прости, малышка, планы поменялись, ты мне больше здесь не нужна». Но не переживайте, по миру Элизабет не пошла. В те времена такие брошенные невесты с хорошим приданным долго не задерживались. Буквально через несколько месяцев после того, как Брэндон вернулся с Марией, Элизабет выдали замуж за другого приближенного короля – Генри Куртене. К сожалению, жизнь этой девочки была такой же хрупкой, как и политические союзы. Элизабет умерла совсем молодой, так и не оставив наследников. Она исчезла со страниц истории Брэндона так же тихо, как и появилась. Чарльз о ней больше не вспоминал. У него были проблемы покрупнее, огромный долг королю и жена-принцесса с остальным характером. Представьте себе, весна 1515 года, Лондон. На первый взгляд идиллия. Король Генрих VIII не просто простил беглецов,
Он устроил для них вторую официальную свадьбу в Гринвиче. Все было по высшему разряду. Парча, золото, торжественные гимны. Сам Генрих ведет сестру к алтарю, демонстрируя всему миру: смотрите, я добрый монарх, в моей семье царит мир. Но, друзья мои, за этим театральным занавесом скрывалась бухгалтерия, от которой кровь стынет в жилах. Штраф, который назначил Генрих, был не просто большим. Он был астрономическим. 24 тысячи фунтов стерлингов. Вы понимаете, что это за деньги? Это состояние, которое невозможно накопить, если ты не король. Это сумма, от которой у любого нормального человека глаза на лоб полезут. На эти деньги можно было снарядить целый флот, построить несколько дворцов, кормить армию год. А Чарльз и Мария должны были эту сумму, не вернуть даже, а просто выплачивать. Всю жизнь, каждый год, каждый месяц, каждый день. И они выплачивали. Выплачивали, когда рожали детей, выплачивали, когда болели, выплачивали, когда радовались, выплачивали, когда горевали. Этот долг висел над ними, он был как петля на шее, как напоминание. Вы нарушили правила, и теперь платите. Чем они платили? Землями, поместьями, золотом, драгоценностями. Все, что имели, все, что могли заработать. Все уходило в королевскую казну. Генрих сидел в своем дворце, пересчитывал монеты и довольно улыбался, штраф работал. А теперь самый главный вопрос. Остался ли Чарльз Брэндон лучшим другом короля? Остался. Куда же он денется? Генрих по-прежнему звал его Чарльз, по-прежнему обнимал при встрече, по-прежнему пил с ним вино и обсуждал дела. Но, друзья мои, это была уже другая дружба. Раньше они были равны. Но насколько может быть равен король и его подданный? Чарльз был братом по оружию, собутыльником, участником всех королевских авантюр. Он мог спорить с Генрихом, мог шутить. Он мог позволить себе то, что не мог позволить вообще никто. Теперь все изменилось. Теперь это была дружба кредитора с должником. Дружба, в которой одна сторона всегда помнит, что вторая должна и кучу денег. Дружба, в которой каждая улыбка, каждое объятие, каждое «Чарльз, ты мой лучший друг» сопровождалась мыслью: а не пора ли тебе, дружок, очередной взнос принести? Чарльз это чувствовал. Он не мог этого не чувствовать. Он знал, что теперь он не просто герцог Саффолк. Он не просто друг короля, а должник, пожизненно должник. И каждый раз, когда Генрих просил его о чем-то, Чарльз не мог отказать, потому что отказать кредитору себе дороже. И тут мы подходим к самой грязной части этой истории. Генрих VIII, как вы помните, прославился не только своими женами, но и своими церковными реформами. Он закрывал монастыри, конфисковывал имущество, выгонял монахов на улицу. Это была огромная, кровавая, грязная работа. И кому, вы думаете, Генрих ее поручил? Правильно, Чарльзу Брэндону. Потому что кто лучше справится с грязной работой, чем тот, кто тебе должен? Кто будет выполнять ее без лишних вопросов, без моральных терзаний, без попыток отказаться? Тот, у кого петля на шее. Тот, кто знает, одно неверное движение, и штраф вырастет, или всплывут старые грехи, или просто король передумает прощать. И Чарльз закрывал монастыри, выгонял монахов, конфисковывал ценности, делал ту работу, за которую нормальные люди браться просто не хотели. Делал потому, что выбора не было. Делал потому, что долг. Друзья мои, а теперь давайте на минутку отвлечемся от политики, долгов и интриг, потому что даже в самой мрачной истории всегда есть место жизни. И жизнь эта, вопреки всему, продолжалась. В доме Чарльза и Марии зазвучал детский смех. У них родилось 4 детей. Первым на свет появился сын, мальчик. Для Чарльза это было огромное счастье, наследник. И, конечно, в честь дяди короля мальчика назвали Генрихом. Генрих Брэндон. Звучало гордо, многообещающе. Казалось, судьба наконец-то улыбнулась. Но, друзья мои, не всем улыбкам суждено длиться долго. Маленький Генрих прожил всего 6 лет.
6 лет надежд, 6 лет любви, 6 лет, за которые родители успели привыкнуть к мысли, что у них есть наследник. И все оборвалось в один день. Детская смертность в те времена была безжалостна даже к королевской крови. Это была трагедия. Следом за Генрихом родились девочки. И вот тут, друзья мои, я прошу вас напрячь внимание и запомнить одно имя. Поверьте, оно вам очень сильно пригодится. Старшую дочь назвали Фрэнсис Брэндон. Запомните это имя. Просто кивните себе и скажите: «Я запомнила», потому что без этой девочки не было бы одной из самых драматичных страниц английской истории. Вторую девочку назвали Элеонора. Красивое, благородное имя. Тоже Тюдор, тоже кровь, тоже династия. А потом, после этих девочек, судьба снова подарила им мальчика. И снова Генриха. Да-да, опять Генрих. В те времена это было обычным делом. Если старший сын умирал, следующего называли тем же именем. Как будто можно обмануть смерть. Заменить одного ребенка другим. Нельзя, конечно. Но люди пытались. Этого Генриха назвали графом Линкольном. На него возлагали колоссальные надежды. Единственный сын, наследник всего, что имели Чарльз и Мария. Мальчик, который должен был бы продолжить династию, жениться, родить детей и умереть глубоким стариком в своей постели. Друзья мои, прежде чем мы продолжим нашу историю, нам нужно сделать небольшое, но очень важное отступление, потому что в нашей истории появляется новый персонаж. Жила-была в Испании девушка. Красивая, благородная, с темными глазами и гордой осанкой. Звали ее Мария де Салинас. И была она не просто испанской аристократкой, а фрейлиной самой Екатерины Арагонской, той самой испанской инфанты, которая приехала в Англию, чтобы стать принцессой Уэльской, а потом и королевой. Мария де Салинас сопровождала свою госпожу в этом долгом и опасном путешествии через море. Она была рядом с Екатериной, когда та стала вдовой после смерти принца Артура. Она не бросила ее в годы унижения и безденежья. Она оставалась верной подругой тогда, когда многие испанские придворные предпочли вернуться на родину. И когда Екатерина наконец стала королевой Англии, Мария была рядом, по-прежнему преданная, по-прежнему тихая, но готовая на все ради своей госпожи. И вот однажды, уже в 1516 году, Мария де Салинас вышла замуж. И ни за кого попала, заметьте, а за самого Уильяма Уиллоуби, 11-го барона. Человека знатного, богатого и, что немаловажно, горячо любимого королем. У этой прекрасной пары родилась дочь. Девочку назвали Кэтрин. В честь королевы, разумеется. Кэтрин Уиллоуби. Маленькая наследница огромного состояния. Единственный ребенок в семье. А девочка, которой суждено было стать одной из богатейших невест Англии. Казалось бы, живи да радуйся. Но сказка быстро стала суровой. Отец Кэтрин умирает, и маленькая девочка в одночасье превращается в очень богатую сироту. В те времена такие дети были, скажем честно, самым ценным товаром на рынке. И этот товар решил прибрать к рукам наш старый знакомый Чарльз Брэндон. Ведь у Чарльза был сын, и Чарльз решил, а почему бы не соединить приятное с полезным? Богатая наследница Уиллоуби станет идеальной женой для его наследника. И он договорился, купил, если хотите знать правду, выкупил, в долг, само собой, у короля опекунство над маленькой Кэтрин за огромную сумму – 2666 фунтов, 13 шиллингов и 4 пенни. И вот девочка, которой тогда было лет 9, растет бок о бок с детьми Марии и Чарльза. Она играет в тех же садах, обедает за тем же столом. Она часть этой семьи. Еще одна девочка в детской. Еще одна пара глаз, которая видит все, что происходит в этом доме. А что же происходило в этом доме? Сейчас я вам расскажу. А пока просто запомните это имя. Кэтрин Уиллоуби. Маленькая девочка, которую купил для сына Чарльз Брэндон. Ну, а теперь я хочу попросить вас об одном.
отложите в сторону, как обычно, розовые очки. Если вы пришли за сладкой сказкой из сериалов, что ж, возможно, вам стоит остановиться прямо здесь, потому что сейчас мы будем, как мы любим, снимать маски. Помните, как это было с Джейн Сеймур? Когда я рассказала правду о ее ангельском лике, меня обвинили чуть ли не в святотатстве. Но я здесь не для того, чтобы очернять Марию Тюдор. Я здесь, чтобы рассказать, как было на самом деле. А выводы? Выводы вы сделаете сами. У нас не Тюдоры от HBO. У нас реальная жизнь. Была ли между ними любовь? В самом начале, безусловно. И была даже страсть. Представьте, запретный плод, который не просто падает вам в руки, а буквально навязывает себя после месяца изнурительных психологических пыток. Да, Чарльз Брэндон получил принцессу, но какой ценой? Мы помним тот февраль во Франции, месяц издевательств, месяц ультиматумов. Мария буквально прижала его к стене. И вот когда фанфары отгремели, началась проза жизни. А теперь представьте Марию Тюдор, женщина, которую прочили в жены самому императору Карлу V, женщина, которая носила корону Франции, и ее муж Чарльз Брэндон. Кто он? Герцог. Да, он герцог, но вчерашний, человек, которому титул подарил лучший друг король. У него нет древнего имени, за ним не стоят века власти. Как вы думаете, Мария хоть на секунду позволила ему забыть об этом? Никогда. Вся их совместная жизнь была построена на жесточайшем социальном неравенстве. Мария Тюдор так и не смирилась с тем, что она просто жена. Она никогда не называла себя герцогиней Саффолк. Для всех и всегда она была Марией, королевой Франции. Она заставляла окружающих, и в первую очередь мужа, соблюдать этот этикет. Ее девизом было негласное «Скажи спасибо, что я вообще на тебя посмотрела». А давайте будем честны, со стороны это выглядело так, будто это не она его месяц дожимала в Париже, а будто он совершил невозможное, чтобы заслужить ее милость. Сначала она его сломала, заставила жениться, а потом годами унижала тем, что они не ровня. Представьте это в нашем 21 веке. Мужчина живет с женщиной, которая ежедневно транслирует «Я солнце», «Я Тюдор», а ты просто удачливый малый, которого я подобрала. Долго ли проживет страсть в таких условиях? Жить в браке, где ты постоянно второй сорт, где ты вечно должен – это не любовь, это медленное уничтожение личности. В XVI веке Чарльз не мог развестись, он не мог пожаловаться, он просто терпел женщину, которая морально уничтожила его еще до свадьбы и продолжала делать это после, каждый день. Так они и жили. Она – ослепительная роза, которая требовала поклонения. Он – верный исполнитель, который платил за это счастье не только золотом королю, но и собственным достоинством. Так что, если вам расскажут про идеальный союз, не верьте. Это был союз хищника и его добычи, завернутый в красивую парчу. История – дама суровая, и она еще докажет, что Чарльз Брэндон искал выхода из этого рая. Но пока Мария Тюдор сидит на своем воображаемом троне и подписывает письма. Мария – королева Франции. А теперь самое вкусное. Сейчас я сниму с этой истории еще одну маску. Знаю, в комментариях меня снова назовут адвокатом Анны Болейн. Но, дорогие мои, давайте расставим точки над «и». Здесь дело не в симпатиях, а в элементарном абсурде, который творился за закрытыми дверями. Представьте ситуацию. Генрих VIII решает сменить жену. Да, Екатерину Арагонскую, да, на Анну Болейн. И тут наша Мария, которая сама буквально выгрызала себе право на мезальянс, внезапно превращается в главного моралиста Англии. Она начинает качать права, заявляя брату, что его выбор – это позор, что Анна, видите ли, была ее фрейлиной, и видеть ее в короне выше ее сил. Хочется спросить: Мария, ты ли это? Ты женщина, которая месяц изводила Брэндона, заставляя его жениться на себе. Ты
Ты сама пошла против всех правил и традиций. Так почему же ты теперь отказываешь родному брату в праве на его собственный выбор? Это ли не вершина лицемерия? Мария любила напоминать, что она королева Франции. Она смотрела на Анну Болейн сверху вниз, называя ее выскочкой. Но давайте заглянем в документы, от которых ученые точно не отмахнутся. Чарльз Брэндон, сын рыцаря, которому Генрих подарил титул, просто так, по старой дружбе. Социальный лифт в чистом виде. Анна Болейн, внучка герцога Норфолка. Ее род был куда древнее и знатнее, чем род Брэндонов. И вот эта так называемая королева Франции, чье прощение от короля держится на честном слове и ежедневных выплат мужа, начинает умничать о неравенстве. Она устраивает коалиции, шепчется по углам, пытается унизить Анну при каждом удобном случае. Мария словно забыла, что ее муж тоже не принц крови, а должник на коротком поводке. Пытаться унизить Анну за низкое происхождение, будучи замужем за Брэндоном, это как жить в стеклянном доме и профессионально кидаться камнями. Я знаю, что многие из вас скажут, ну как же, она ведь была преданной подругой Екатерины Арагонской, это женская солидарность, это благородно. Согласна. Верность подруге – это похвально. Но давайте назовем вещи своими именами. То, что творила наша королева Франции, это уже не дружба, это чистой воды самодурство, которое едва не стоило ее мужу головы. Давайте перенесем эту ситуацию в наш 21 век, чтобы все стало предельно ясно. Представьте, ваш муж работает в огромной корпорации. Вы живете в роскошном особняке. У вас дорогие машины и бриллианты. Но есть нюанс. Все это взято в жуткий кредит у владельца этой самой корпорации. Ваш муж должен ему астрономическую сумму. И от его работы зависит буквально все. И крыша над головой, и ваша свобода. И вот этот начальник бросает свою жену, вашу лучшую подругу, и женится на новой. Обидно? Да. Несправедливо? Конечно. Но что делаете вы? Вы начинаете не просто сочувствовать подруге, а требовать от мужа, чтобы он плюнул в лицо боссу и уволился в никуда. Только с одной маленькой поправкой. В нашем веке вы просто пойдете жить под мост, гордые и свободные. А в 16 веке за такой перформанс вашему мужу просто отрубят голову. Жизнь Чарльза превратилась в бесконечный сериал ужасов. На работе, при дворе, он вынужден кланяться Анне Болейн. Ему тоже может быть трижды неприятно, но это его единственный шанс выплатить долг и сохранить шею на плечах. Он знает цену королевского гнева. Дома, помните эту песню Высоцкого «Приду домой, там ты сидишь». И вот он открывает двери своего поместья, измотанный придворными интригами, а там его встречает Роза Тюдоров во всей своей красе. И вместо поддержки он получает новую порцию требований. Не служи ей, не смей признавать ее королевой, будь мужчиной, пойди против брата. Хочется спросить: Мария, ты вообще нормальная? Ты же прекрасно знаешь, как устроен этот мир. Ты сама затащила этого человека в этот брак. Ты сделала его заложником своих амбиций. И теперь, когда он из последних сил тянет эту лямку, чтобы спасти вас обоих, ты называешь его предателем. Знаете, друзья мои, может быть, Мария и была лучшей подругой года для Екатерины Арагонской, но женой она была просто катастрофической. Психологически это был настоящий абьюз. Она не считалась с его безопасностью. Ей было плевать на долги, которые возникли из-за нее же. Она требовала от него геройства, за которое полагалась плаха, при этом сидя в безопасности своего статуса сестры короля. Это был брак, где один человек постоянно терпит и жертвует собой, а второй бесконечно требует и капризничает, прикрываясь высокими идеалами. Чарльз Брэндон оказался в ловушке, из которой не было выхода. Он не мог развестись с этой женщиной, Генрих бы этого не позволил. Он не мог ей возразить, она Тюдор. Он просто жил в этом безумии, мечтая, вероятно, о тишине и покое, где никто не будет попрекать его королями и подругами.
Мария Тюдор, женщина, которая когда-то заставляла королей склонять головы, закончила свои дни в добровольном изгнании. Она заперлась в своем поместье, вдали от блестящего двора, вдали от брата короля и вдали от Анны Болейн, которую так ненавидела. Она сидела там, окруженная своими обидами, как крепостной стеной. Она злилась на весь мир, на Генриха, который предал ее подругу, на Анну, которая заняла чужое место, и, конечно, на Чарльза, который продолжал служить этой новой системе. Это было самопоедание. Мария не просто болела, она изводила себя мыслями о том, что ее время ушло. Бывшая, самая красивая принцесса Европы видела в зеркале уставшую, изможденную женщину. Роза не просто вяла, она сохла от собственной желчи. А что же Чарльз? Друзья мои, представьте эту картину. В одной части дома увядает Мария, а по коридорам ходит крепкий, видный мужчина в самом расцвете сил. Чарльз Брэндон все еще был герцогом, все еще был лучшим наездником и фаворитом короля. Он был полон жизни, в то время как его жена превращалась в тень. В наше время такой брак назвали бы токсичным и подали бы на развод еще 5 лет назад. Но в XVI веке Чарльз просто ждал. Говорят, это был рак. Другие шепчутся о туберкулезе. Смерть была долгой и мучительной. Мария уходила тяжело, оставаясь до последнего вздоха гордой королевой Франции, которая так и не нашла покоя в роли просто любимой жены. 25 июня 1533 года сердце Марии, Розы Тюдор, остановилось. Ей было всего-то 37 лет. По меркам истории совсем немного. Но по меркам ее бурной, полной претензий и обид жизни, она казалась себе глубокой старухой. И вот тут, друзья мои, наступает момент истины. Помните, как в романах пишут про безутешных вдовцов, которые годами носят траур? Забудьте. Чарльз Брэндон не просто вздохнул с облегчением, он буквально вырвался на волю. Чтобы понять, насколько этот брак выжил из него все соки, достаточно посмотреть на календарь. Прошло всего 3 месяца после похорон Марии, и Чарльз Брэндон снова стоял у алтаря. Друзья мои, а теперь давайте познакомимся с новой герцогиней Саффолк, Кэтрин Уиллоуби. Той самой девочкой подопечной, которую Чарльз когда-то купил у короля. Той самой золотой наследницей, которая несколько лет росла в его доме и официально считалась невестой его собственного сына. Чарльз решил не ждать, пока подрастет наследник. Он решил не рисковать капиталом и землями. Он просто взял эту 14-летнюю девочку в жены сам. Итак, ему 49. Ей 14. Давайте будем честными. Сегодня бы за такое Чарльза ждала не свадьба, а тюремная камера и клеймо позора. В нашем 21 веке мы называем это развратом, педофилией и ужасом. Но в 1533 году мир был другим. В том мире 14 лет – это уже женщина, которая готова рожать наследников и управлять поместьями. Что чувствовала юная Кэтрин, стоя перед алтарем с человеком, который годился ей в отцы, а по возрасту тех лет и в дедушки, мы не знаем. Быть может страх, а быть может странное облегчение от того, что ее жизнь наконец-то обрела определенность. Но вот что удивительно, друзья мои, психология – штука непредсказуемая. Этот брак, который начался как вопиющий акт цинизма и жадности, внезапно оказался счастливым. Но прежде чем мы расскажем о новом браке Чарльза, давайте вспомним о том самом мальчике, для которого Кэтрин изначально и предназначалась. Генри Брэндон, юный граф Линкольн, сын Марии Тюдор. Его судьба была короткая и печальная. Буквально через полгода после того, как его отец женился на его невесте, в марте 1534 года мальчик умер. Ему было всего 10 или 11 лет. Мы не знаем точно, что это было – английский пот или просто слабое здоровье. А теперь о главном парадоксе. Друзья мои, как я говорила, брак 49-летнего Чарльза и 14-летней Кэтрин, который начался как акт вопиющего прагматизма, стал самым счастливым периодом в жизни Брэндона. Представьте себе этого человека. После 18 лет тотального контроля, вечных упреков в низком происхождении и истерик,
он вдруг оказался рядом с женщиной, которая была просто его женой. Кэтрин оказалась невероятно умной, проницательной и живой. Она не смотрела на Чарльза сверху вниз. Для нее он был не случайным герцогом, а героем, наставником и партнером. В этом доме больше не пахло королевским величием Марии. Там пахло жизнью. Кэтрин не требовала, чтобы ее называли королевой. Она строила с Чарльзом общее будущее. Она стала его опорой, его советчицей и его самым преданным другом. Этот брак подарил Чарльзу то, чего он так долго ждал – покой и новых сыновей. Кэтрин родила ему 2 мальчиков – Генри Брэндон, названный в честь короля, и Чарльз Брэндон, названный в честь отца. Они прожили вместе 12 лет. Это были годы, когда Чарльз Брэндон наконец-то перестал отрабатывать свою жизнь и начал ее проживать. Он оставался самым близким человеком для Генриха VIII, все так же выполняя его поручения. Но теперь, возвращаясь домой, он не попадал в холодную войну, а возвращался в любящие объятия умной и энергичной жены. 24 августа 1545 года эпоха Чарльза Брэндона подошла к концу. Он умер в возрасте 61 года, почтенный, уважаемый и, пожалуй, единственный, кто ушел из этого мира, сохранив любовь короля. Его оплакивали искренне. Кэтрин была безутешна. Она потеряла не старика-опекуна, а любимого мужа. Даже Генрих VIII, этот старый тиран, который к этому времени почти никому не доверял, горевал о потере своего единственного настоящего друга. Король приказал похоронить Чарльза в Виндзоре среди монархов. Это было высшее признание. Так закончился путь Чарльза Брэндона. Он начал его как сын павшего рыцаря, прошел через постель принцессы, выжил в долговой яме и закончил в объятиях женщины, которая была младше его на 35 лет, но понимала его лучше всех на свете. Когда Чарльз ушел, Генрих VIII, к тому времени уже больной и подозрительный, внезапно обратил свой взор на молодую вдову своего лучшего друга. По двору поползли упорные слухи: король ищет замену Екатерине Пар, и Кэтрин – идеальная кандидатка. Она была знатна, богата и прекрасно знала кухню Тюдоров. Однако Кэтрин была слишком умна, чтобы добровольно взойти на эшафот, замаскированный под супружеское ложе. Она тактично отдалилась от двора, дождавшись смерти короля. Кэтрин вышла замуж во 2-й раз. Ее избранником стал Ричард Берти, ее собственный управляющий, человек без громких титулов, но обладавший острым умом и твердым характером. Но спокойная жизнь длилась недолго. Когда к власти пришла кровавая Мэри, ярая католичка, Кэтрин, убежденная протестантка, оказалась в смертельной опасности. Вместе с мужем и грудным ребенком она была вынуждена бежать из Англии в разгар зимы. Они скитались по Европе, скрываясь от ищеек королеве, жили в нужде и даже прятались в церквях. В итоге они нашли убежище у польского короля Сигизмунда II Августа, который оценил храбрость этой женщины и дал им в управление целое поместье. В Англию Кэтрин вернулась только в 1559 году, когда на престол взошла Елизавета I. Она снова стала одной из самых влиятельных женщин страны, но больше не искала блеска двора. Кэтрин посвятила себя воспитанию детей и поддержке своих убеждений. Кэтрин Уиллоуби пережила Чарльза Брэндона на 35 лет. Она увидела смену 4 монархов и сама стала легендой. Она умерла 19 сентября 1580 года в возрасте 61 год. Столько же прожил и Чарльз. Друзья мои, теперь давайте расскажем о детях Чарльза. Начнем с 2 сыновей от Кэтрин, 2 наследников – Генриха и Чарльза. После смерти Чарльза-старшего в 1545 году титул герцога Саффолка перешел к его старшему сыну Генриху. Мальчику было всего 10 лет. Кэтрин души не чаяла в своих сыновьях. Они были блестяще образованы, учились в Кембридже и подавали огромные надежды. Казалось, род Брэндонов наконец-то пустил глубокие и крепкие корни. Но лето 1551 года принесло в Англию не тепло, а ужас.
В Англии вспыхнула эпидемия загадочной и беспощадной болезни английского пота. Она косила людей за считанные часы. Утром человек был здоров, а к вечеру его уже несли на кладбище. Итак, Генрих Брэндон. 14 июля 1551 года 15-летний герцог внезапно почувствовал себя плохо. Кэтрин в ужасе пыталась спасти сына, но медицина того времени была бессильна. Генрих умер. Младший брат, 13-летний Чарльз, заболел в ту же минуту. История сохранила душераздирающий факт. Чарльз пережил своего старшего брата всего на 1 час. Титул герцога Саффолка перешел, кому бы вы думали, мужу Фрэнсис Брэндон, той самой старшей дочери Марии, потому что мужской линии больше не существовало. Друзья мои, прежде чем мы окончательно закроем эту главу и разойдемся, давайте сделаем последний шаг назад, чтобы заглянуть в будущее. Наша прекрасная Роза, Мария Тюдор, была любимой сестрой короля Генриха. И однажды он сделал для нее нечто, как тогда казалось, бесценное. Дал ее детям право на трон Англии. Представьте себе этот расклад. Сначала идут дети самого Генриха, а следом за ними дети нашей Марии. Он буквально вычеркнул из очереди своих шотландских племянников, поставив детей Марии в 1 шаг от трона. Но тогда никто и помыслить не мог, что эта строчка в документе станет настоящим проклятием для потомков Чарльза и Марии. Как вы помните, оба сына Марии и Чарльза умерли в юности, не оставив наследников. Все наследие этой страстной и тяжелой пары легло на плечи 2 дочерей – Фрэнсис и Элеоноры. Остановимся на старшей. Фрэнсис Брэндон. Как я вам говорила, запомните это имя. Запомните его еще раз. Она была не просто дочерью своей матери, она была ее точной копией. Такая же властная, такая же бескомпромиссная, такая же королева в каждом жесте. Она не просто несла в себе тюдоровскую кровь, она дышала ею. Ее мужем стал человек по имени Генри Грей. Именно он, благодаря этому браку, унаследовал титул покойного тестя и стал новым герцогом Саффолком. В этом союзе, где правила железной рукой Фрэнсис, родились 3 девочки – Катерина, Мария и самая старшая – Джейн. Джейн Грей. Но история сохранит для нее совсем другое имя. Имя, от которого веет холодом Тауэра. Королева 9 дней. Корона на 9 дней. Это не акция в магазине, а приговор. Наша следующая героиня на трон не метила. Она просто любила книги. Но ее амбициозные родственники решили, что голова принцессы лучше смотрится на плахе. Жду вас в субботу.